Вот такая фреза для фрезерования фасадов, узоров, гравирования от Digitool, Китай. Вот. Очень интересная у нее форма, 45 градусов она. Сегодня мы будем рассматривать ее и пробовать гравировать рисунок вот на этом вот фасаде, окрашенный МДФ. А в следующий раз мы, конечно, попробуем другие фрезы. Есть на 125 градусов и на 130 градусов испытать с более большим углом. И сравним, тогда у меня будет какое-то мнение относительно того, какой фрезой все же интересней или не интересней. Я так понимаю, более острые можно более мелкие вещи делать. И можно попробовать ей, кстати, полностью 3D фрезеровку. У нее точка острия 0,2. Пробовать фрезеровать на фасаде узор. Задумана плетенка. Плетенка сделана, взята из интернета, перерисована в Corel, загнана ворткам. Ворткам забиты параметры новой фрезы Atoll Tools от Digitool. И сейчас мы будем ее пробовать фрезеровать. Все готово к старту. Не готова только нервная система. Ставлю скорость на самую маленькую. И начинаю. Возможно, что ускорять пока ничего и не придется. Траектория стоит гравирование по средней линии. Это и вертикальные перемещения, и плоские 2D по всем осям, в общем, потому что глубина реза разная. Ну, вполне себе симпатично, я бы сказал. Я не мебельщик, я не знаю, как с точки зрения постобработки все это делается. Красится или утянется ли туда пленка, но могу сказать, что 45 градусов фреза — это достаточно остро. Здесь у нас зарезано по расчету системы на 3,8 мм максимальная глубина, поэтому мне кажется, что это глубоковато, но я делаю это первый раз, поэтому мне очень нравится. Следующим этапом у нас пойдет фреза с углом раскрытия 135 градусов. Вот такая фреза. Она смотрится круглой, такой обтекаемой, потому что производитель или поставщик заливают ее неким компаундом мягким таким. Это очень здорово, потому что при транспортировке грани защищены от повреждения. Так, фреза на 135 градусов. Будем пробовать. Ни пуха, ни пера. Думаю, все должно быть хорошо. Единственное, что по глубине он, наверное, только краску и снимает. Если бы это был МДФ в чистом виде, то, наверное, не было бы такой проблемы. Так, еще раз посмотрим. 45 градусов фреза. 135 градусов фреза. Заглубление где-то 0,6-0,7 в этом случае. Сейчас посмотрим, сфокусируется. Да, рез очень чистенький.
В общем, 135 градусов приятнее. Есть еще больше, но я не знаю, для моих нужд, наверное, нет надобности пока что. Но попробовать будет тоже интересно. Вот. Здесь, естественно, заглубление программа рассчитывает больше, потому что ширину линий надо выдержать. Поэтому рисунок более резкий, более глубокий. Но можно было выставить глубину меньше. Напоминаю, 135 градусов фреза. Вектор набросал от руки по-паренькому. Вот этот в интернете нашел. Это тоже в интернете нашел, но чуть-чуть его изменил немножечко.